начну с дорог. Что мы сделали полезного в этом году? Значит, в этом году мы начали капитальный ремонт улицы Роменской. На сегодняшний день сделано порядка 40% уложен нижний слой. На сегодняшний день работы продолжаются полным ходом. Провели мы тендер. Действительно, согласно проведенного тендера и предложений от подрядных организаций, одержало победу коммунальное наше предприятие суммой 40 миллионов. Сейчас они полным ходом ведут работы. Также в этом году коммунальным предприятиям были выполнены работы по Зеленко и по СКД. Частные фирмы, которые также мы привлекаем их к работе, выполнили нам работы в этом году на улице Римская-Корсакова и на улице Парковой. На сегодняшний день, учитывая то, что уже сентябрь месяц, готовим проектную документацию на следующий год. Я думаю, что Александр Николаевич внесет свои предложения, и в принципе он уже их озвучил на предмет того, какие дороги мы планируем капитально ремонтировать и реконструировать магистральные на следующий год. Ну, я думаю, что одной из таких дорог это будет улица Прокофьева. Почему? Потому что вы сейчас видите, что там идет ремонт тротуаров, там заказчик является департамент инфраструктуры, и выставляются дорожные бордюры для того, чтобы потом максимально быстро приступить к работе по капитальному ремонту улицы Прокофьева. Что касается внутридомовых дорог, тоже в этом году за 8 месяцев мы сделали большой объем работы. Это порядка 60 дворов на сегодняшний день уже выполнены работы, плюс работы ведутся. На прошлой сессии нам были добавлены деньги на капремонт в размере 7 миллионов. Мы вышли на блок, как я называю, блок улицы Роменская. Это Роменская 90, связистов. Ну там, если мне изменяет память, там 5 домов. Вот, сейчас мы там полным ходом ведем работы. В том числе начали работы на рабочей 84. Сегодня у нас тендер по Ливаневского 22. И выполнена проектная документация по Деревянка 6. Это последний дом. Я так помню, был сюжет СТС по поводу того, что, как люди говорили, появился дом потеряшка, что в принципе все дворы сделали, а один дом, собственно, забыли. Поэтому мы ушли, разработали документацию, заключили договора. В том числе, как Александр Николаевич ставил задачу и мне, и директору коммунального предприятия, планируем в этом году еще сделать поточный ремонт улицы Халтурина, чтобы закончить этот блок полностью. Также будут продолжены работы по Бельгийской, что касается тротуаров, но это силами КП «Шлях Римбуда. И занимаемся полным ходом разработкой проектно-кошторисной документации на 2018 год. Что касается внутридомовых дорог, то мэром была поставлена задача разработать план на 3 года, то бишь 18, 19 и 20 года. Вывесить на сайт Мирской Рады. Примерно это будет порядка 80-100 объектов по внутридомовым дорогам. Мы их вывесим на сайт. Вот, и каждый человек может посмотреть и увидеть, в каком году и когда у него примерно будут начаты работы по благоустройству внутридомовой территории. Что касается бюджета развития. В этом году были начаты 3 крупных объекта. Это Авангард, Романтика и Театральная площадь. Театральная площадь первый пусковой комплекс, как я его называл, то, что мы обещали сделать в начале лета, работы мы эти закончили. Что касается Романтики, было выделено порядка 40% от всей необходимой суммы. На сегодняшний день выполняются полным ходом работы, практически закончены работы по кровле, осталось ровно 10 дней. Полным ходом идет укрепление фундамента на Романтике. Могу сказать то, что на сегодняшний день за последние, грубо, 3 недели, а мы надавили примерно 40% свай, там были выставлены датчики, то есть здание стоит неподвижно, никаких подвижек по фундаменту нету.
Также были установлены витражи, то есть та работа, которую мы планировали сделать в этом году, мы ее делаем. Но учитывая то, что очень бы хотелось продолжать работы и в этом году, значит, начали работы по устройству теплосети, это видно, и подводим сюда водопровод. Для того, чтобы, если все получится, все успели, хотя эти работы не планировали, но если все-таки успеем, то мы можем, в принципе, продолжать работы уже по внутренней части и в ноябре, в декабре, и, в принципе, в январе. Эти объекты в любом случае, 3 объекта будут внесены на 2018 год. По остальным объектам работы все идут по графику, отставаний у нас практически ни по каким объектам нету. Вот. Ну, я, в принципе, могу остановиться на каждом объекте, но я думаю, это будет долго. Плюс еще в этом году порядка 100 детских майданчиков. На сегодняшний день мы установили порядка 50. После 25 сентября будем устанавливать еще 50. То есть те депутатские деньги и те деньги, которые были выделены из бюджета, в полном объеме будут освоены. Значит, в октябре месяце, я думаю, что мы уже вывесим ее на сайт, где-то через месяц получается. Она, в принципе, готова. Я с этой программой подходил еще в начале года. Вот, мы ее планировали на 17, 18, 19, но так сложилось, что все-таки Александр Николаевич поставил задачу сделать все-таки с 18, 19, 20. Объем финансирования по капитальному ремонту дорог составляет порядка 110 миллионов. Из них приблизительно это 50 на 50. 50 миллионов уходит на магистральные дороги, на капитальный ремонт, и 50 миллионов уходит на внутридомовые дороги. Бюджет по вкладываниям где-то порядка 180 миллионов по управлению. Но в эти 180 миллионов входили ведь разные суммы. В каком плане? У меня был 21 миллион, например, на закупку жилья для участников АТО. То есть эти деньги мы перебросили на управление, на департамент соцзахиста. Также у меня деньги находятся в НЭФКО. Это те деньги, которые идут на энергосбережение. Мы сейчас полным ходом заканчиваем работы по ДНЗ-22 и по 29-й школе. И 16 миллионов было выделено с местного бюджета. Это утепление 2 школ и 1 ДНЗ, школы 25 и 24 и ДНЗ-11, которая находится на добровольной. Тендера на сегодняшний день прошли на прошлой неделе. На этой неделе мы уже будем заключать договора, подрядчики готовы, материалы закупаем, инфраструктуру, поэтому по поводу работы объектов, которые может выполнять управление капитального строительства, и объектов, которые может выполнять департамент инфраструктуры. Дело в том, что велодорожки относятся к статье расходов благоустройства. Для того, это тоже самая история была и со скейт-парком. Мне очень сложно было объяснять в департаменте, но все-таки я смог это сделать. Для того, чтобы управление капитального строительства начинало что-то строить, именно строить, не реконструировать, не капитально ремонтировать, а именно строить. Архітектура должна видати містобудівні умови та обмеження. А видавати містобудівні умови та обмеження на строительство велодорожек архитектура категорически отказалась, потому что это объекты благоустройства, в том числе и скейт-парк. Поэтому и велодорожками, и скейт-парком у нас занимается непосредственно департамент инфраструктуры. Поэтому прокомментировать, что они сделали и как они сделали, я думаю, будет немножко не тактично. Это вопросы, наверное, к ним. То есть это все они делали? Это все велодорожки, которые сделаны в этом году, это делал департамент инфраструктуры. Я со своей стороны, да, попросил директора коммунального предприятия, когда он выполнил тротуары на улице Кирова,
отбить белой полосой и нанести трафаретом велосипед, чтобы в принципе на этой полосе могут ехать велосипедисты. Да, Но бордюры там только не А? убрали. Бордюры там не убрали. Закончили, все будет сделано. Уже работы сделаны, все, окончательно. Работы сделаны, работы не оплачены, у нас все в порядке. Работа не оплачена, уже куски бордюров поотваливались. Значит, возьмем директора коммунального предприятия и посмотрим, как он выполнил работу. Я еще раз повторяю, работа не оплачена. Будь ласка, ще запитання. Почему по театральной площади поменялся немножко проект? Это все очень легко. Вот если вы сейчас отсюда посмотрите в окно и увидите нашу площадь, и теперь представьте о том, что на театральной площади лежат бетонные плиты метр на метр, которые там лежали. Дело в том, что с театральной площадью вообще интересная история. Проект на нее разрабатывался 2 раза. Первый проект это был разработан, если мне изменяет память, в 6-м, нет, не в 6-м, наверное, в 11-м или 12-м году. Мы давали заказ на разработку проекта по реконструкции театральной площади. Был такой товарищ, он уже, правда, умер, вот, но проектную документацию мы получили. По-моему, это был, я же говорю, или 10 или 11 год. Вот. И у него было такое видение. Но когда, честно вам скажу, мы поехали на театральную площадь, увидели бетонные плиты, тут уже как бы надо было принимать решение. Ну вот я как заказчик его и принимал. Почему? Потому что бетонные плиты-то были на самом деле и тогда, когда мы зашли на театральную площадь. Я вам хочу сказать, что, ну, на мой взгляд, это было неправильно. Во-первых, сами бетонные плиты – это не очень хорошо. Во-вторых, сделать рисунок по бетонным плитам ну, практически невозможно. Вот. А в-третьих, рассмотреть эту вышиванку на бетонных метровых плитах можно было бы, скажем так, с крыши Кирова 6 или 4 или 8. Потому что человек, когда шел по театральной площади, он бы этого не увидел. Это первое. Теперь второе. Что бы мне ни говорили, но то, что делалось там 10-20 лет назад, вот эти вот плиты, да, они намного лучше сохраняются, чем, я никоим образом не хочу обидеть тех, которые сейчас занимаются железобетоном, вот, но правильно вы сказали, вот даже железобетонные бордюры, их только поставили, они начинают в принципе крошиться. То есть качество того бетона, а мы сталкиваемся с этим постоянно, и качество бетона, которое делают сейчас, оно кардинально отличается друг от друга. Вот, поэтому в данном случае, я еще раз говорю, что вопрос не стоял о том, что где-то там сэкономить, хотя это действительно, если положили такую плитку, это дешевле, потому что, ну, я же говорю, даже за счет арматуры. Во-вторых, ну, попытались подойти творчески к этому процессу. Вот, на мой взгляд. Может быть, я ошибаюсь, но я же еще раз говорю, любой желающий здесь из вас может подойти сейчас к окну, вот, посмотреть на нашу площадь и примерно прийти. Потому что там лежат и плиты 3 на 3, и метровые плиты. И поверьте мне, я же говорю, скажу вам даже честно, что залазили мы на крышу, почему я так и говорю уверенно, что мы все-таки залезли на крышу, смотрели вниз, вот с этим рисунком и понимали, что ну не то. Не то, но вот человек видел это так, понимаете? Вот он так это видел, то есть каждый художник видит это по-своему, понимаете, это как картина. Вот. Вот я потом взял проектировщика, с которым мы работали, это был Лавришин. Вот мы стоим вдвоем, смотрим и понимаем, что ну, мы не видим того, что видел, например, Антонович. Да? Вот и было как бы принято решение все-таки менять цветовую гамму в полном объеме. Неважно, вышиванка это была или был бы какой-то другой рисунок, но метровые бетонные плиты, на мой взгляд, не играли бы так, как сейчас играет театральная площадь.
Ну и плюс мне, может даже в упрек, или я не знаю, как это сказать, по поводу лавочек, по поводу их, почему мы их так поставили и так далее. Да, все очень просто. Как опять же вижу это я как заказчик. В принципе, я же говорю, если бы были какие-то предложения по поводу того, что, может быть, кто-то свое видение видит, да прислушаемся мы. Мне же не вопрос, с какой стороны поставить лавочки, справа или слева. Вот. Но концепция, как вижу я ее, как заказчик, я вижу ее так, что когда мы все-таки перейдем на чаши фонтанов, то я думаю, будет правильно, что человек будет сидеть и смотреть на театральную площадь и видеть чаши фонтанов, и видеть сами фонтаны, чем он будет сидеть к ним спиной. Но это вот сугубо на мой взгляд. Но если, опять же говорю, я мэру докладывал, ругал меня мэр, действительно ругал, я даже скрывать этого не буду, по поводу того, что лавочки надо поставить в шахматном порядке. Вопросов нет. Дело в том, что лавочек у нас выставлено, по-моему, 30 штук. А в проекте у нас 45. Поэтому 15 лавочек доставить, да не проблема это. Вот. Но все-таки я думаю, что я смогу его переубедить, что решение вот, правильнее будет вот так. Я ему уже сказал, и я думаю, не будет это ни для кого тайно, во всяком случае, он меня в этот раз ругать не будет, что вот эти березы, вот эти ивы, которые стоят там до самого театра. Вырезать это все, спокойно вырезать, сделать там хороший ландшафтный парк, у нас есть возможности. Вот. И потом сделать фонтаны. То есть это будет либо чаши фонтанов восстановленные, те, которые там сейчас, хотя, честно говоря, восстанавливать их дороже выйдет, потому что там, в принципе, даже бетон уже разрушенный. Вот. Или же это будет все-таки фонтан на зеленой зоне, которая между двух дорожек, это будет длинный фонтан, там порядка 120 метров. То есть в проекте был фонтан по зеленой зоне. Опять же, будем собираться, принимать решения. Скажет восстанавливать эти чаши фонтана, ничего как бы страшного нету, восстановим эти. Но человек, когда сидит на театральной площади, у него будет открываться вот этот весь вид театральной площади. Поэтому вот такое было принято решение. Хотя, еще раз говорю, он настаивал, чтобы лавочки поставили в шахматном порядке. Это правда. Но я ему сказал, что выставим фонари, Александр Николаевич, поедем, примите решение, вопросов нет. То есть лавочки есть, я доставлю. Пока остановились вот так.